Неделя 8, Иван Никитин, встреча зимы. Поутру вчера дождь, в стекла окон стучал, над землею туман облаками вставал, веял холод в лицо от угрюмых небес, и бог знает, о чем плакал сумрачный лес. В полдень дождь перестал, и что белый пушок, на осеннюю грязь начал падать снежок. Ночь прошла, расцвело. Нет нигде облачка, воздух легок и чист, и замерзла река. На дворах и домах снег лежит полотном, и от солнца блестит разноцветным огнем. На безлюдный простор побелевших полей смотрит весело лес из-под черных кудрей. Словно рад он чему, и на ветках берез, как алмазы горят капли сдержанных слез. Здравствуй, гостья зима, просим милости к нам, песни севера петь по лесам и степям. Есть раздолье у нас, где угодно гуляй, строй мосты по рекам и ковры расстилай. Нам не стать привыкать, пусть мороз твой трещит, наша русская кровь на морозе горит. Искони уж таков православный народ, летом смотрит жара, в полушубке идет. Жгучий холод пахнул, все равно для него поколение в снегу говорит ничего. В чистом поле метель и крутит, и мутит. Наш степной мужичок едет в санках, кряхтит. Ну, солонки, ну, выносите, дружки. Сам сидит, поет, не были-то, не бели-то снежки. Да и нам ли подтяц смерть не встретить шутя, если к бурям у нас привыкает дитя. Когда мать в колыбель на ночь сына кладет, под окном для него песни вьюга поет. И разгул непогод странных лет ему люб, и растет богатырь, что под бурями дуб. Рассыпай же зима до весны золотой, серебро по полям нашей Руси святой. И случится ли к нам, гость незваный придет, и за наше добро с нами спор заведет. Уж прими ты его на сторонке чужой, хмельный пир приготовь, гостю песню пропой. Для постели ему белый пух припаси, и метелью засыпь его след на Руси.